Это вы на канале Сергей Седак. И в этом видео я хочу показать обзорчик на вот такой вот станочек Monter Он вообще весь исплохмался. Я еще хочу показать обзор на то, что я делала на этом станке. Я его приобрела только вчера. И поэтому вчера начала и плести. Первое, что я сплела, это такой вот цыпленочек. Очень миленький. Потом я сплела такой вот миленький. А еще я сплела карандашик. Да, вот это вот все я спалила да, на станочке. Так что этот станок я чем не отличается от стандартного станка. Вот. И плести на него можно примерно такие же поделки одинаковые. Тот, кто приобретет такой станочек, заходите на канал. Ирина Севелин, там очень много всяких поделок и такого стенки и на вилочках. Ты опытный на них вообще. Вот. Так вот. станочек такой. Вот на этом станке можно сплести сову. И на стандартном. На этом станке можно сплести пасхальный куличик. И на стандартном. Э, э, на таком станке и на стандартном можно сплести примерно одинаковые яички. карандашик можно сплести на стандартном Но я вообще не видела такого видео, где можно сплести такой вот именно цепленку, именно такой на стандартном станке. На стандартном станке, вон сколько я чего всего наплела. Если что, Видео с тобой на стандартном комики и на кипчиках у меня есть на моем канале. И всем пока-пока. Подписывайтесь на мой канал и ставьте пальчики вверх. До новых встреч пока.